К нам обратился владелец Hyundai 40, 2 литра, 12 год, с причиной обращения стук в руле, ну и посторонние шумы в подвеске. Диагностику мы уже в принципе провели. Elantra, точнее i40. Вот. Стук в руле, в принципе, на что хотел обратить внимание, идет именно во время работы электроусилителя, при вращении влево-вправо, небольшом покачивании. Стук локализован именно в колонке. Его отчетливо слышно. Проверено вал карданной рулевой колонки, люфтов нет. Вот так вот выглядит у нас рисунок. Не спешите менять электроусилитель в сборе. Дело в том, что вот здесь вот электромотор, он соединен эластичной муфтой с червячной передачей вот здесь вот. Вот так вот она выглядит. Стоит она в принципе недорого. В наличии есть всегда. Меняется она. И в принципе стук уходит. Вот. У нее получается вот эти вот элементы разрушаются. И образовывается неплотное примыкание. То есть она не гасит как раз таки электродвигатель, когда начинает работать, непосредственно передавать крутящий момент на вал, соответственно происходит этот стук. Как видите, запчасти такой здесь нет, и многие сразу приговаривают электроусилитель в сборе. Вот. Еще чаще всего путают именно стук передается на вот карданчик, и многие приговаривают вот эту деталь, вот, меняют, а стук остается. Поэтому ловите лайфхак. Отсоединяем, получается, кардан, один болт. Вот. Не заведя, еще нужно проверить люфт вот этого выходного вала, чтобы исключить. Вот здесь подшипник есть, он тоже бывает начинает люфтить. Здесь мы уже в принципе это проверили, поэтому мы в точности уверены, что поменяв вот эту деталь, стук уйдет. Меняется в принципе просто. До этого электроусилитель в принципе не требуется вынимать полностью из автомобиля. Разбирается часть пластика сверху, фиксируется рулевое колесо обязательно. Дальше вот здесь вот два болта откручиваются. Колонка рулевая ложится на сиденье, сиденье максимально отодвигаем, откручиваем здесь 3 болта, и в принципе все это дело спокойно меняется.